Для группы лесорубов, работавших в густом заснеженном лесу, этот день начался как обычный день. Воздух был чистым. Когда они двигались среди деревьев, от каждого их вздоха образовывались маленькие облачка тумана. Утро прошло без происшествий, просто еще один день, когда они спиливали большие стволы и убирали упавшие ветки, а в безмолвном лесу слышалось постоянное жужжание бензопил. Но когда они приблизились к реке, что-то показалось им странным. Отдаленный звук удара нарушил обычно спокойную тишину ледяного пейзажа. Сначала его было едва слышно из-за стука их ботинок по земле, покрытой снегом. Но по мере того, как они подплывали ближе, звук становился все отчаяннее и отчетливее, а ближе к середине реки он стал черным. Сначала они подумали, что это просто мусор, большая глыба льда или упавшее дерево плывут вниз по течению. Течение. И все же что-то в этом движении привлекало их. Это было безумие, неистовство. С каждой битвой лед вокруг раскалывался. Они ускоряли шаг, и земля под их ботинками становилась все ниже. Когда они добрались до места, их худшие опасения подтвердились. Под лед провалилась лосиха. Она была крупной, ее густая коричневая шерсть блестела в лучах восходящего солнца. Она изо всех сил старалась удержать голову над поверхностью. В холодном воздухе отчетливо слышались ее резкие выдохи. Ее мускулистые ноги, созданные для походов по глубокому снегу, были практически бесполезны, поскольку она безуспешно пыталась найти твердую почву под ногами, натыкаясь на острые края льда. Она явно боролась уже некоторое время. Ее движения были вялыми, а сила быстро таяла. Каждый раз, когда она пыталась подняться, лед поддавался под каждой ее рукой, и она падала обратно в холодные глубины. Она чувствовала себя довольно уставшей. Мужчины нервно переглядывались. Хотя это было совсем другое дело, они и раньше видели борьбу животных. Волки попадали в капканы, олени увязали в глубоком снегу. Лосю грозила серьезная опасность. Промедление с ответом не помогло бы ей надолго. «Мы должны помочь ей», — заметил один из них, размышляя о том, как бы немедленно вмешаться. Не было ни малейших сомнений. Никаких сомнений не было. Лесорубы знали о рисках. Лед был действительно тонким и довольно опасным. Вода была довольно холодной. Но все это не имело значения. Они были в долгу перед ней за спасение. Мужчины сразу же отправились в путь. Один из них закричал: «Мы должны добраться до нее сейчас же!» На счету было каждое мгновение, так как ледяная вода лишала несчастное животное сил. У них не было времени терять даром. Они быстро собрали свои инструменты. Чтобы заставить их работать, у них было несколько прочных веревок и множество бензопил для лесозаготовок, но не хватало других. «Нам придется прорубать путь во льду», — заметил лесоруб Джордан. «Возможно, она сможет встать и выбраться сама, если мы проложим путь к мелководью». Двигаясь быстро, они были единым целым и работали в унисон. Один из мужчин запустил бензопилу, острые зубья которой оглушительно заскрежетали по толстому льду. «Обливаем лесорубов льдом и водой. Продолжайте рубить!» Кто-то крикнул, перекрывая шум пилы. «Нужно пройти не менее 20 футов». Испуганный звуками, лось закружился в воде. «Полегче!» — крикнул еще один спасатель. «Мы пытаемся помочь!» Но она была слишком напугана, и это отражалось в ее широко раскрытых черных глазах. Ее дыхание было прерывистым, как у панического животного. Пока они работали, бригада поняла, что лось замедляет бег. Открытие. Один из лесорубов упал и сказал, что она слабеет. Если мы не вытащим ее в ближайшее время, она не выживет. Бензопилы проложили дорожку на льду, которая привела лосиху к мелководью. Используя большие бревна в качестве импровизированного заграждения, лесорубы направили ее к выходу. «Продолжай, милая!» Один из них подтолкнул ее вперед, подняв руки. Сначала ей показалось, что у нее возникли проблемы с пониманием. Обливаясь потом, с трудом передвигая ноги, дрожа всем телом от холода и усталости, она продолжала топтаться на месте.
Парни начали нервничать. «Давай, ты уже совсем близко». Наконец раздался щелчок. Ее тело двигалось медленно, с преднамеренным усилием существа, находящегося на грани изнеможения, когда она повернулась к отверстию. По мере продвижения вперед ее копыта начали нащупывать более устойчивую почву, хотя вода все еще оставалась глубокой. На самом деле, так оно и есть, девочка. Продолжай в том же духе. Делая один неуверенный шаг за другим, они ждали, пока она осторожно направлялась в безопасное место. Однако она остановилась именно тогда, когда казалось, что она сможет это сделать. Тело лосихи, наполовину погруженное в холодное озеро, неподвижно стояло на месте. Один из лесорубов с тревогой в голосе спросил, что она делает, почему она не двигается. Джордан подошел и увидел, что она совсем обессилела. У нее ничего не могло остаться. Она боролась так долго, что лось не шевелился почти 7 ужасных минут. Беспомощно наблюдая за происходящим, мужчины затаили дыхание. «Ну же, девочка, еще немного», — тихо пробормотал один из них. Лесорубы едва успели отпраздновать свой успех, как обнаружили, что лосю пока ничего не угрожает. Хотя она и встала передними лапами на лед, задние все еще оставались в ледяной воде. Попытки заставить себя двигаться вперед истощили ее силы. Ее тело сильно дрожало, пока она стояла неподвижно. Ее дыхание становилось частым, как туман. Холод пробирал меня до костей. «Мы должны помочь ей прямо сейчас!» — крикнул один из них, и в его голосе послышалась настойчивость. Другой парень схватил длинную крепкую ветку и осторожно подошел ближе. «Может быть, мы сможем подтолкнуть ее вперед», — заметил он. Но лосиха вздрогнула, фыркнула и взмахнула задними ногами, прежде чем он успел подойти достаточно близко. Земля под ее копытами треснула. Все выдохнули. На какое-то ужасное мгновение ей показалось, что она может соскользнуть обратно в яму, которую они только что прорубили. «Нет, нет, нет, не поворачивайте назад!» — закричал один из парней, крепко сжимая бензопилу, как будто мог каким-то образом приказать ей оставаться на месте. Все еще не оправившись от травмы, лосиха с трудом удерживала равновесие. Ее мышцы задрожали, она напряглась, чтобы сделать еще один рывок вперед. И тут треск. Прямо под ней во льду появилась свежая трещина. Лесорубы в ужасе наблюдали, как она соскользнула назад, и половина ее тела снова погрузилась в море. Группа сразу же вернулась к отпрыску. Они снова принялись за работу. «Нам нужен новый план. И быстро!» Одна из них заплакала. Она не сможет долго там находиться. Другой мужчина спрыгнул с ветки и повернулся лицом к одному из ближайших грузовиков. «У нас сзади есть веревка. Может быть, мы могли бы помочь ей, обернув ее вокруг нее». Затем другой лесоруб кивнул. «Хотя это опасно, я не вижу другого выхода». Торопясь добраться до грузовика, команда распахнула двери и вытащила большие веревки. Они знали, что время на исходе. Ребята быстро привязали крепкую петлю к одному из тросов. «Ладно, нам нужно быть очень осторожными», — заявил лесоруб, вернувшись на встречу с лосихой. «Мы не можем ее спугнуть. Она запаникует и усугубит ситуацию». На льду он проверял каждый свой шаг, прежде чем перенести вес тела вперед. Остальные мужчины закрепили его второй веревкой на случай, если лед решит отвернуться от него. «Полегче, девочка», — пробормотал он спокойным, успокаивающим голосом. Следя за каждым его движением, лосиха прижала уши. С бешено колотящимся сердцем он методично шагнул ко мне. Он продолжал идти, хотя лед стонал под его весом. Наконец он был достаточно близко. Прямо за передними ногами лосихи он протянул сильные руки и осторожно зацепил веревку за ее грудь. Он воскликнул: «Хорошо, я понял!» Остальные члены команды немедленно и с силой схватились за веревку. «На мой счет!» — крикнул кто-то из них. «Раз, два, три!» Напрягаясь изо всех сил, лосиха громко заржала, когда ее копыта заскользили по льду. «Снова!»
Напрягая мышцы, солдаты погрузили ботинки в покрытую снегом землю и потянули сильнее. «Давай, девочка, ты вполне способен на это!» Лосиха с новой силой оттолкнулась задними ногами, чтобы поддержать усилие. Затем она рванулась вперед, сделав последний мощный рывок. Наконец, все ее тело вынырнуло из холодной воды, когда огромное чудовище ударилось о лед. Группа лесорубов рассыпалась в благодарностях. «Правда?» Кто-то крикнул: «Мы добились этого!» Но их утешение было недолговечным. Лось в последнее время не шевелился. Парни обеспокоенно переглянулись. Она лежала неподвижно, ее дыхание было прерывистым, а тело отчаянно дрожало. Мягко. «Она в шоке», — тихо заметил один из них. Еще один стиснул зубы. «Нельзя допустить, чтобы она замерзла здесь. Она должна встать». Он слегка потянул за веревку, все еще держа себя в руках. «Давай, любимая, сейчас вы в безопасности». Лось по-прежнему никак не реагировала. Она так долго боролась, что силы ее были полностью израсходованы. Ее тело не заживало. Холод был безжалостным. Один из них указал на горизонт. Солнце садилось, температура падала. Мы должны заставить ее двигаться. Если она будет продолжать в том же духе, то не переживет ночь. Чтобы обсудить новые идеи, команда собралась. Один из парней ответил, что мы могли бы попытаться согреть ее. Может быть, воспользуемся чем-нибудь из нашей одежды или брезентом от машины. Другой покачал головой. И чтобы согреться, мы могли бы немного помочь, если разведем небольшой костер в нескольких футах от нее. Мужчины сразу же приступили к делу. Они сняли свою громоздкую верхнюю одежду и повесили ее на спину лосихи. Еще пара лесорубов бросились собирать сухие дрова и развели костер достаточно близко, чтобы не спугнуть лосиху и согреть ее. «Девочка, ты должна встать. Ну же», — подтолкнул он ее, теперь уже более мягким голосом. Тем не менее, она продолжала стоять неподвижно. Менее. Лесорубы слушали в неохотной тишине. Выживет ли она? Несколько минут спустя, когда каждая секунда тянулась бесконечно долго, она, наконец, опустила уши, сделав последний вдох. «Она все еще здесь! С нами!» — взволнованно воскликнул один из лесорубов. Парни наклонились вперед, чтобы обратить на нее пристальное внимание. Еще одно движение ее уха, долгий размеренный вдох. Затем она с трудом вздохнула и пошевелила ногами. «Все, Джилл, иди сюда!» Лосиха боролась, но ее мышцы ослабли. Она старалась еще немного. Ее передние копыта прочно стояли на мерзлой земле. Она рванулась вперед со всей силой, на которую была способна. Ее ноги опасно дрожали, но на этот раз она держалась прямо. Мужчины дружно закричали «Ура!». Она стояла здесь. Это было полезно. Тепло костра. Одежда, накинутая на нее сзади, имела некоторый изолирующий эффект, и ее последний толчок, в котором она нуждалась, был вызван их постоянной поддержкой. Он облегченно рассмеялся. Наконец-то ей это удалось. Глубоко дыша, лосиха стояла, впитывая окружающее. Затем она медленно, пошатываясь, двинулась вперед, как будто знала, что действительно свободна. Затем она повернулась лицом к лесорубам, как будто знала, что наконец-то свободна. Ее большие черные глаза встретились с их взглядами, и мужчины впервые почувствовали связь, а не просто утешение. Лосиха оставалась неподвижной. Ее уши подрагивали, как будто она осмысливала то, что только что произошло, а не убегала в лес. Затем она подошла ближе, удивив лесорубов. Лосиха очень осторожно опустила голову, остановившись ровно настолько, чтобы мужчины почувствовали, что она поняла. Хорошо. Это было что-то совсем другое. Не сомнение и не тревога. Тихое «Спасибо. Спасибо без слов». Один из парней мягко рассмеялся. «Не за что, леди». Затем она резко повернулась к деревьям. Ее вела свежая энергия. Ее мощные ноги легко скользили по снегу. Она остановилась еще раз, оглянулась через плечо, а затем полностью исчезла.